В течение многих лет сотни тысяч уйгурских турок подвергались принудительному труду на фабриках, созданных Китаем в этом регионе. Китайские предприятия в Восточном Туркестане были объектом международной реакции на это нарушение прав человека. Видеозапись, размещенная в китайских социальных сетях, показывает, что уйгурские турки продолжают подвергаться принуждению. Кадры из открытых источников показывают, что сотни женщин в одном из исправительно-трудовых учреждений выстроились в очередь и под давлением были вынуждены петь государственный гимн Коммунистической партии Китая и политические песни на китайском языке. В Пакистане уйгуры, чьи карты беженцев не продлевает специализированное агентство ООН, подвергаются депортации в Китай полицией и сотрудниками разведки. Нияз Гафур, уйгурский проситель убежища в Пакистане, заявил, что сотрудники полиции и разведки пришли к нему домой 2 недели назад и сказали, что он и его семья будут репатриированы в Китай, если они не возобновят выданные ООН карты беженцев. Пакистанские власти также пригрозили арестом всех 8 членов семьи, заявив, что у них нет юридических документов, разрешающих остаться в стране. 67-летний Нияз, который вместе со своей семьей получил убежище в Пакистане в 2016 году, очень обеспокоен таким отношением со стороны властей. Хорошо, что Китай участвует в мирных активностях, заявил президент Франции Эммануэль Макрон на сельскохозяйственной выставке в Париже, отметив, что он отправится в Китай в начале апреля. Призывая Китай не поставлять оружие в Россию, Макрон подчеркнул, что Китай должен оказать давление, чтобы помешать России использовать химическое и ядерное оружие и остановить эту агрессию до начала переговоров. Комиссия Европейского Союза поручила своим сотрудникам удалить приложение TikTok со своих частных и корпоративных телефонов. Согласно сообщению на веб-сайте Politico, комиссия ЕС, действующая в качестве исполнительного органа Союза, запретила своим сотрудникам использовать приложение для социальных сетей TikTok из соображений безопасности. TikTok, принадлежащий китайской технологической компании, вызывает обеспокоенность по поводу национальной безопасности в некоторых странах. Использование TikTok на устройствах, применяемых для официального сервиса, также было запрещено в США. В автономном районе Внутренняя Монголия на севере Китая обрушилась шахта. В среду 22 февраля стало известно, что шахта обрушилась, когда в ней находились 53 человека, а после обрушения произошел ужасный оползень. Вот эти моменты.